Всем привет, дорогие друзья! В этом видео хочу вам рассказать об одной такой интересной функции, как короче, машина моргает аварийной сигнализацией, вот как сейчас увидите, при открытой двери. Кто не знает, функция очень классная. То есть вот открываем дверь, и заморгала сигнализация. Закрыли дверь, все, перестал моргать. И это работает только на заведенном автомобиле. То есть вот выключили мы, дверь открыли, ничего не работает. Даже при включенном зажигании. Тоже дверь открываем, ничего, все хорошо. Вот. Значит, сейчас покажу, как это программируется. Функция простая. В меню программирования 1.1, то есть первым оно идет 1.2. То есть вот у меня стоит сейчас 60 секунд моргает, если двери открыты, двигатель работает. По умолчанию стоит нет, то есть первую. Вот, можно сделать и когда включено зажигание, чтобы моргало, и также можно без ограничения. То есть сколько двери открыты, столько будет моргать. Но мне этот вариант не нравится, ни один из них. Я себе выбрал вот этот. То есть 60 секунд, если двери открыты. Сейчас расскажу, зачем это нужно, какие прелести в этом. Ну, то есть едете вы там, высаживаете кого-нибудь там дедушку, бабушку, родителей. Вы, в общем, открыли, они выходят, открыли дверь, и сигнализация сигнализирует для других, что у вас двери открыты. Очень удобно. Вот. Особенно в вечернее время суток. Дверь открыта, машина потихоньку моргает, на аварийке стоит. Удобная вещь. Очень советую. Вот. Ну, программируется, кто не знает, это все легко. То есть в выключенном зажигании нажимаем кнопки 1 и 4 на 2 секунды. Сигнализация вспыхнет там один разок. Значит, все хорошо. Далее кнопка 4 выбирает функции. То есть в нашем случае нужно 2 раза нажать. То есть раз, она раз вспыхнет, потом второй раз. Вот. Ну и дальше кнопку 3 нажать. И все. Данная процедура делается Шерхан Magic 7. Удобная вещь. Пользуюсь уже много лет. Мне все нравится. Ну, в общем, как-то так, ребят. Вот что я хотел вам рассказать. Всем спасибо за внимание. Всем удачи и пока.